А самое главное, друзья, когда вы собираетесь вместе, самое кайфовое не то, что вы даже на природе, а то, что вы собрались с поводом просто вот, блядь. Не без повода. Без повода. Не потому, что у вас есть какие-то общие интересы, общие дела, общий какой-то бизнес, а просто вот по кайфу, душевно вот собрались вместе и все. Никто ничего никому не должен, никто никому ничего не обязан. Просто вот кайфанули, поугорали, разожгли костер, поснимали, повеселились. А не так, как раньше. Все ходят по сауну, по саунам, все друзья, все братья. Пока есть какое-то общее дело денежное. Только это дело проходит, никаких друзей, никаких братьев сразу не остается. И вот хорошо, когда есть такие моменты, когда люди собираются просто от души. Аминь.